Чук и рак. Это в товарищах согласий нет, но это дело не пойдет и выйдет из него, и дело только мука. Однажды лебедь, рак да щука взялись пока живот вести. Вместе трое все в него впряглись, и скоро лезут вон. А вот все нет хода, поклажа показалась слегка, да лебедь рвется в облака, рак пятится назад, а щука тянет вон. Кто виноват из них, кто прав, судить не нам, да только воз и ныне там.